жовтому. Красивий, умний, енергічний, талантом он не обделен, он мог бы стать и пианистом, да стоматологи пошел. Любил он музыку без меры, рояль бы Саша покорил, но вот ввиду больших размеров губной гармошкой заменил. Мы вместе с Сашей учились, встречались в классах каждый день. А пока друг друга не влюбились, недолго думав, 20 лет женились, и вот уж сколько лет живем. Сдавать экзамены не сладко, качая Иночку в кроватке, а по ночам схватить тетрадки на скорой помощи. На скорой помощи что? На скорой помощи служить. А там, где папа наш работал, стоял поблизости рояль. Для пациентов он охотно импровизацию играл. Он в медицине отдавался, шагал по лестнице вперед, и вот до главного добрался, а сердце ноет. Ой, Нью-Йорк! Не просто там жилось в Нью-Йорке, куда приехали не зря. Перекроить себя не просто, на время можно, не беда. Работал Саша в ресторане официантом он в обнос. И хоть трудился неустанно, носил всего 2 дня под нос. Служил он и сиделкой где-то, ухаживал за стариком. Чтобы сэкономить больше света, хозяйка отключала ток. И вечерами бедный Саша к американской шел мечте, учил вопросы и ответы почти в кромешной темноте. Кем только не был доктор Алыч. В такси водителем он был, работал даже он в Кишкасе, чужие деньги там хранил. Достойно Саша наш поднялся и в этом выбранном краю. Сумел он доктором стать классным с дипломом высшим инвалидом. Мой муж в руководящей роли, везде начальник он у нас. Все держит Саша под контролем и проверяет в отличной форме. Его жена вам говорит. И вот сегодня в этом зале в присутствии друзей, родных от всей души я поздравляю. Будь счастлив, будь здоров, любим. Еще раз аплодисменты, Анна! Да, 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 вперед. Этот зуб золотой, побыстрее я в землю зарою. Медсестру поцелую и рюмку текилы налью. А потом на любовь я горбушку купную настрою. И сыграю на ней, ну а может быть даже спою. Ведь ты дантист, Сань, а это значит, что бурмашина не подводит никогда. Она жужжит, Саша, она не плачет и принесет тебе зеленых, как всегда. Мы ехали шагом, кончались вояк, и яблочки песню держали в зубах. Еще мы держали в зубах малахит и штуки шиншилы, надежды рассыпали. Но медленно с ответом мечтатель хохол. Братишка, ты где эти шкурки нашел? На взгляд все красиво, но станет не то. Боюсь, что затея твоя не пройдет. Скажи, приготовить мощный болт. Ведь мы по жизни все вместе шагаем, и нам скучать не дано никогда.
И мы тебя от души поздравляем. Твои коллеги закадычные друзья. Shalom, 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 sh